Добрый день! Сегодня хотел бы сделать небольшой обзор про модельку Huan 3120 в белом исполнении с системой автоматического управления климат-контроль, автоматическое открывание-закрывание заслонок за счет биметаллических пружин. Это ограниченная серия белого цвета, дверь глянцевая модерн, футировка вермикулит, поворотный колосник, емкость для сбора пепла и, самое главное, термодатчик автоматической системы управления климат-контроля. Выставили нужную температуру, и печь автоматически поддерживает данный режим. Бокс под драу. Каждая печь выполнена из нержавеющей стали 3 мм 240 немецкой с применением стекла Robax. Верхнее, заднее подключение, 150 диаметр дымохода, номинальная мощность 4,5 кВт, минимальная 2 кВт, максимальная 7 кВт. Расчет идет 1 кВт на 20 квадратных метров.